Кудео, скажите, пожалуйста, если тарикат так хорошо, то почему большинство не следует ему? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулим ажмаин. Тарикат. Так как шайтан постоянно следит за нашим нафсом. Он вводит большинство людей в заблуждение. Можно сказать, что человек, вступивший на путь тариката, сумел его побороть. Если даже мы будем специально искать, то не найдем в тарикате ничего запретного или неподобающего. Как говорит имам Газали, тарикат — это настолько чистая вещь, что ее ничем нельзя заменить. И вступают в тарикат чистые люди, с крепким иманом. Но, естественно, бывает и наставление Аллаха, с крепким иманом в сердце и с иатикадом. Ведь Аллах не всех создает одинаковыми, но от нас ничего не зависит. Тарикат, путь тариката — это место, куда попадают счастливые люди. Что еще об этом говорить? А вот что написал шейх Саид Афанди Куддисиссиру, отвечая на этот вопрос в тетради. К тем, кто спрашивает, у меня встречный вопрос. Ведь ислам истинная религия, почему же ее не принимают все люди в мире? Всевышний погубил целые общины из-за того, что они не приняли ислам после того, как он через своих посланников показал им большие чудеса, муаджизаты. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалам, заключил мирный договор с язычниками Мекки, те не согласились, чтобы в нем было написано «Мухаммад, посланник Аллаха». Один из них по имени Сухайл сказал: «Не пиши посланник Аллаха, а напиши от Мухаммада, сына Абдуллы. Если бы мы считали тебя пророком, то приняли бы твою веру». Но впоследствии, во время освобождения Мекки, Сухайл все же принял ислам, поняв, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, действительно является пророком. Подобная ситуация и с машайхами тариката. Большинство людей не верит в их существование. Невежды, горе-ученые и их последователи клевещут на шейхов, запрещают и мешают вступать в тарикат тем, кто на самом деле хочет познать истину пути машайхов. В молодости я сам лично видел, как это было заведено в нашем селении. Главенствовало мнение, что устазов уже не осталось и что в ахирзамане их не бывает. Я тоже верил этому, и когда моя мать, да смоются ее грехи, начинала рассказывать о Кудияве из Уриба, говорил ей, что теперь устазов не бывает. Моя мать в Урибе брала вирд, но впоследствии истина оказалась прямо противоположной этому. Я узнал также, что последним устазом накшбандийского тариката будет имам Махди. Мы станем ошибаться, если вместо того, чтобы думать своей головой, будем слушать все, что говорят люди. Чтобы узнать человека, недостаточно слушать, что он говорит. Надо еще на его поведение посмотреть. Кудео, скажите, прокомментируйте, пожалуйста, слова. У кого нет устаза, у того устаз шайтан. Например, человек, не вступивший в тарикат, будет читать зикр тысячи и тысячи раз. Зикр, полученный от устаза, прочтенный 100 раз, превышает тот зикр, читаемый самостоятельно, в тысячи и тысячи раз. Потому что это путь, который идет от самого пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Они думают, что, сидя дома, делают очень много. Они не ведают бараката этого пути и остального. Они так и говорят: нельзя ли мне дома самостоятельно читать зикр? Можно, почему нельзя? Вот так это происходит. Это во-первых. Во-вторых, рия. Рия — это то, что портит все наши деяния. Чтобы хоть немного понять, что такое рия, человек, не вступивший в тарикат, не поймет. Для него это остается скрытым. И ему будет казаться, будто он делает великое дело. Не бывает человека, который не гордился бы тем, что делает, не ощущал радости в сердце. И у тебя, и у меня так бывает. Я же это сам видел. Не осознаешь свою сущность, истину ислама, кроме как вступив в тарикат. Не получится это без вступления на путь тариката. Если не знаешь, что силу совершать то, что ты делаешь, как бы много ни делал, дает Аллах, и если думаешь, что все благодаря тебе самому, вот это тебя и губит. Губит рия, показуха, губит уджбу, тщеславие, весь ибадат. Человек, вступивший в тарикат, может различить хотя бы это, что и является целью ибадата.
Шайтан постоянно подталкивает человека, подталкивает к гордыне, подталкивает к рия. Говоря коротко, тот оказывается под влиянием шайтана. И тогда, конечно, получается, что шайтан является его устазом. Ведь он ведет человека куда угодно, и тем самым становится его устазом. Говорят, что шайтан является устазом для того, у кого нет устаза. Правильно. Почему? Да потому что ибадат, совершенный человеком, не находящимся под духовной опекой устаза, оказывается смешанным с показухой и самодовольством, а он этого даже не замечает. То есть шайтан приукрашивает даже незначительное поклонение этого человека, увеличивает его в глазах последнего до огромных размеров. И вследствие этого человек начинает гордиться своим ибадатом, желает, чтобы люди услышали о нем, узнали, как он усердствует в поклонении. И все это из-за желания обрести почет и быть возвеличенным среди людей. То есть ибадат не будет совершенным ради Аллаха. Вот так под руководством шайтана он будет обманываться подобно ребенку. А мюрид же, находящийся под воспитанием устаза, бывает скромным, богобоязненным. Он подобен дереву, чьи ветви склоняются вниз, когда плодов на них становится больше. Ведь мюрид видит свои ошибки и недостатки в поклонении. Шайтан не в состоянии управлять им по своему желанию. Поэтому говорится, что у кого нет устаза, его устазом является шайтан. Кудева, скажите, пожалуйста, следующий вопрос. В книгах приводят рассказ о том, как устаз поручает муриду принести голову отца. В конце концов оказывается, что это голова раба. В Хуласатул Адаби, по-моему, приводится эта история. И так далее, вот эта история. Вот эта история для человека, который не подготовлен и который еще не знает, что такое тарикат, она выглядит чуть-чуть жестокой. В то же время говорится, что надо беспрекословно слушать устаза и следовать за устазом. Вот как вы прокомментируете вот это? К примеру, если сегодня новый человек вступит в тарикат, конечно, ему устаз такого не скажет, ведь мюриды не бывают одинаковыми. Это возможно лишь по отношению к тем людям, которые укрепились в тарикате, осознали, что такое тарикат. Это своего рода испытание для них. Если мы скажем такое лишь сегодня вступившему в тарикат, он убежит и больше не приблизится к нам. Это особенная вещь. Так и остальное. Какая разница? Был один человек, желавший зарезать корову, чтобы потом раздать мясо. Так вот, он не мог этого сделать, быть может, из-за старости. В то время, пока он раздумывал, к кому обратиться за помощью, его корова пошла на водопой. К роднику, наверное. Или как это иначе? Мы это место называем Куладух. На этом самом месте устаз указал своим мюридам на эту корову и велел ее зарезать. Чужую корову. Конечно, чужую, неизвестно ведь чья она. Они ее зарезали и разделали, как полагается. Через некоторое время пришел тот человек и опознал свою забитую корову. Он очень обрадовался, начал восхвалять Аллаха и говорить, что не мог найти человека для этого дела. Ну вот какая в этом заключалась мудрость, о которой не знал никто, кроме устаза. Но если поручить такое дело кому-либо, оно покажется ему неприемлемым. Но это поручается непростым людям. Устаз по-разному испытывает нужных людей. Некоему человеку устаз дал, допустим, спичечный коробок, дал закрытым и велел передать другому. В этот коробок он, оказывается, положил муху, обычную муху. По возвращении посланца спросили, передал ли он доверенное. Тот ответил, что передал. Через некоторое время, когда устаз увидел того человека, к которому посылал, он спросил его, «Получил ли ты коробок?» «Получил», — ответил тот. «Что же в нем было?» — задал устаз еще один вопрос. «Ничего не было», — прозвучал ответ. Вот так. Тому посланному, оказывается, было интересно. Ведь там была просто муха, а ему было любопытно узнать, что же находится внутри. И, конечно, после того, как он открыл коробок, муха улетела. А когда он дошел до адресата, естественно, мухи там не оказалось. И устаз узнал, что ему нельзя доверять, и оставил его. Вот так вот испытывают в подобных местах, но это случается редко. Новых мюридов так не испытывают, испытывают больших, нужных устазу мюридов.
Скажу прямо. Например, прежде чем кому-либо дать иджазу, его испытывают разными способами, испытывают разными вещами, для того, чтобы узнать нрав человека и его характер. Вот почему это делается. То есть это человек, который уже не сомневается в словах устаза и знает, что устаз вред не может причинить. Ну вот, и тогда он оказывается настоящим мюридом. Видите, какая в этом была мудрость? Ведь это оказался не его отец. Когда он отрубал ему голову, то даже не посмотрел на него. Даже не обратил внимания, потому что он был такой крепкий. Это противоречит шариату, то, что приводится в этом рассказе. Отрубать голову отцу, разве это соответствует шариату? Затем, друг мой, есть история. У одного шейха был мюрид. У этого мюрида сложилось мнение, что кроме него, у шейха, нет другого человека, которому он даст иджаза, что именно он является человеком, который сменит наставника. Зная об этом и о том, что этот мюрид не годился для такого дела, устаз думал, как же с ним быть. Выбрав время, когда тот проходил мимо, он завел в сарай барана, зарезал его и с окровавленными руками вышел навстречу ученику с кинжалом в руках. Естественно, тот спросил, что случилось. Шейх ответил: «В Аллах, я убил сына такого-то человека, своего ученика. Я его убил и похоронил здесь, внутри», — ответил он. В том смысле, что рассказывает ему об этом, потому что доверяет ему. Теперь они вернулись обратно. А у того в душе скрыты зависть и ненависть. На самом же деле устаз спрятал сына этих людей, хотя сказал, что убил и похоронил его. Что же было дальше? Когда спрятанный неделю не появлялся дома, начались расспросы. И тогда тот мюрид пошел к его родителям и сказал, что на самом деле их сын убит и похоронен. Теперь же они пошли к правителю. Родители. И, конечно, оттуда пришли к шейху с проверкой. «Я не убивал их сына», — сказал шейх. Зашли в сарай, начали копать и обнаружили там барана. Сына не нашли. «Где же он?» — спросили посланцы правителя. Шейх позвал его и сказал: «Вот он, сын». Теперь этот мюрид был разоблачен, и ему, наверное, вынесли какое-то решение, каким бы оно ни было. Вот такие бывают ситуации. Порой ошибочно кажется, что решения шейхов не соответствуют шариату, но на самом же деле они бывают дозволенными. Как произошло с Мусой и Хизри? Ну, конечно, это и есть пример. Что может быть большим примером? Он и показывает разницу между явным и тайным. Муса, алейхиссалам, был большим пророком, относящимся к улюль-азм. У него был шариат. Видите, как ему не нравилось, когда Хизри поступал вразрез с шариатом. По шариату он был прав, но если говорить о скрытом смысле, то ведь все оказалось иначе. Этот пример показывает отличие явных наук от сокровенных. И Аллах именно поэтому привел эту историю, чтобы послужило примером. В первую очередь, устаз никогда не отправит мюрида отрубить голову своему отцу, если только в этом не скрыта какая-нибудь мудрость. Мы должны уяснить для себя, что суть этой истории заключается в совершенстве и'тикада, упования мюрида на своего устаза. Будь у этого мюрида слабый и'тикад, он никогда не исполнил бы повеление устаза. Вы сами посмотрите, ведь мюрид был уверен, что отрубленная голова, которую он несет, принадлежит его отцу. Даже подойдя к устазу, он не знал, что это не голова его отца. Не знал, пока устаз не попросил взглянуть. Возможно, этот мюрид был человеком, которого готовили к наставничеству. И он не знал об этом. Машайхи иногда проверяют мюридов подобным испытанием. Скажите, пожалуйста, почему некоторые муриды, прошедшие даже определенные уровни обучения в тарикате, совершают порой элементарные ошибки? Могут даже порой, мы слышали, что бывает, продают спиртное. То есть это человек, который совершает грехи. Их со стороны, со стороны в целом их поведение, можно сказать, не изменяется. В то же время, как бы тарикат человека со временем, казалось бы, должен менять. Вот как вы это прокомментируете? Понятно. Если мы слепим глиняный комок, высушим его
и возьмем камень таких же размеров и бросим их в воду, глиняный комок вода разрушит. А что она сделает с камнем, если даже он всю жизнь пролежит в воде? Люди бывают разные. Бывают такие люди, но это не зависит от устаза, и это не его работа. Устаз — это человек, который обучает, он наставляет. Кто примет наставление, тот примет. Кто не примет, тот не примет. Оказывается, у Абу Язида Бастами был мюрид, подобный тому, о котором мы говорили. Остальные ученики упрекали его в том, что он ведет себя таким образом. Абу Язид Бастами сказал им: «Дети мои, оставьте его. Он является человеком, упавшим перед взором Аллаха». Через некоторое время он начал воровать, и правитель отсек ему руку. Бывают такие люди из-за невежества. Как мы уже говорили, не все люди одинаковы. Это не является недостатком устаза. И ничего с этим недугом не поделаешь. У меня тоже много таких людей, но я вам о них не расскажу. Бывают такие люди. Как бы ни было, они ведь могут потом и покаяться. Вот такая история вышла у этого парня. Мюрид такого величайшего человека начал воровать. Затем его поймали, вынесли решение и отсекли руку. Его бывшему мюриду. Не секрет, что люди, которые ранее совершали грехи и вели невежественный образ жизни, менялись в лучшую сторону после того, как вступали под воспитание устаза. И это видно. Но, к примеру, в одном классе учатся 20 мальчиков, и каждый мальчик отличается от другого в плане характера, учебы, способностей и поведения. Но учитель находит подход к каждому из них и не выгоняет ни одного ученика, заметив его ошибки и недостатки. В меде воск, а в сыре волос всегда попадаются. И в стаде не обходится без слепой, хромой, дурной или больной овцы. Но чабан за каждой ухаживает по-разному. Также среди мюридов попадаются люди с разными свойствами, и устаз находит подход к каждому из них. В Коране говорится: смысл: «О пророк Мухаммад, ты сам по собственному желанию никого не сможешь наставить на истинный путь. Всевышний Аллах наставляет, кого сам захочет. Если даже посланник Аллаха не в состоянии наставить, то как же это сможет сделать устаз?» Еще в Коране говорится: смысл: того, кого Всевышний Аллах наставил и одарил помощью, является наставленным на истинный путь. В общем, тот, кого Аллах не наставил, его никто не сможет наставить. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалам, также сказал: «Я являюсь посланником Всевышнего Аллаха, и у меня нет ничего, чтобы наставлять. То есть, я не в состоянии наставлять людей. Если бы я мог наставить людей, то на земле не осталось бы ни одного человека, не принявшего ислам. То есть, я наставил бы их всех». Иблис же является тем, кто приукрашивает куфр и многобожие. Если бы он был в состоянии вводить в заблуждение, то на земле не осталось бы человека, находящегося на правильном пути. Но Всевышний Аллах, кого хочет, наставляет на истинный путь, а кого захочет, вводит в заблуждение. Поэтому, дорогие мусульмане, вы не обвиняйте устаза в некоторых недостатках, которые замечаете у слабых мюридов. Устаз подобен электрику, работающему на подстанции, откуда подают электричество к населенным пунктам. Он оттуда включает ток ко всем одинаково. В чем же виноват тот электрик, если кому-то домой ток не поступает из-за испорченной лампочки, розетки или по какой-то другой причине? Где возникает вопрос, почему тогда вы принимаете даже явных грешников? Ведь в Коране говорится: «Ва аммасса иля фаля танхар». Вот поэтому их и принимают. Он ведь такой же человек, как и мы, поэтому его нельзя отталкивать. Он раб Аллаха. Как мы говорили, его не мы наставляем, наставляет Аллах, но нельзя отправлять обратно того, кто пришел. Вот так в Коране говорится: «Ва аммасса иля фаля танхар». Ты не отправляй обратно просящего. Тут тоже какая разница? Человек, пришедший вступить в тарикат, он разве пришел не с просьбой? Его нужно обучать тому же, чему ты обучаешь людей. Если же он не будет следовать этому, это, конечно, его дело. Сюда приходит очень много людей. В последнее время их стало еще больше. Те, кто раньше брали вирд, потом оставляли на год, 2, 3 года, 4, 5 лет, теперь пожалели и идут вновь. В последнее время их число выросло, потому что осознали:
Наверное, их отговаривали это делать. Затем начали осознавать. Приходят принимать заново и сами об этом говорят. Если же спрашивают, почему им дают, им нужно давать, их нельзя отталкивать. Мне тоже устаз сказал: «Сын мой, не зови никого сам, но и не отвергай». А куда же он пойдет, если и мы тоже его прогоним из-за того, что он плохой? Доктор требуется лишь больному человеку, и в больницу обращается лишь больной. У докторов же нет обычая отказывать больному из-за того, что он болен. И тут то же самое. Его надо принимать. Чем больше человек грешит, тем быстрее он должен вступить в тарикат. Подобно тому, как больной быстрее должен обратиться к доктору. Но после того, как вступили, они делают такие вещи. Происходит, как произошло с мюридом Абу Язида Бастами. Высказывание «зачем устазы учат тарикату грешников» подобен вопросу «зачем давать лекарства больным?». Подобно тому, как тяжело больного срочно везут на скорой помощи, человек с множеством грехов должен идти к устазу быстрее всех. Кудева, скажите, пожалуйста, вредит ли неправильное поведение мюридов тарикату? Никому никакого вреда не бывает, кроме как ему самому. Но когда замечают такие вещи, людям от этого бывает вред, потому что те, кто собирался прийти сюда, заметив подобное, могут разочароваться и передумать. Конечно, разочаруются, если скажут, что некий человек совершил какой-то проступок. Они скажут: «Он ведь мюрид, такой что ли бывает тарикат?» Может такое произойти, и он может навредить другим, разочаровать их. Но если он не будет следовать наставлениям, это не повредит никому, плохо будет только ему самому. Неправильное поведение мюрида не навредит никому, кроме него самого. Какой вред получат другие, если он сам выпил яд? Скажите, пожалуйста, Кудева, в чем заключается и'тикад и любовь к устазу? Когда они находятся рядом с нами, мы их ведь видим, их можно определить по поступкам, даже по тому, как они приходят. У кого есть и'тикад, его поведение отличается. Это сразу заметно, и всем это известно, не остается незаметным. Это не тайна. В чем выражается уверенность и симпатия больного к врачу, и чем это является? Любой знает ответ на этот вопрос. Говорят, что даже лекарство не помогает больному, если он сомневается в лечении врача. Если у мюрида нет и'тикада, то есть, если он сомневается в устазе, то этот мюрид от этого устаза вообще не получит бараката. Больной никогда не забывает врача, чье лекарство исцелило его от болезни. Когда мюрид получает от устаза баракат, то его и'тикад становится крепче, и любовь тоже увеличивается. Все зависит от мюрида. Для того, чтобы и'тикад стал крепким и увеличилась любовь, мюрид должен следовать тому, что велел устаз. Следовать нужно подобно тому мюриду, которого устаз отправил за головой отца. Кудева, скажите, пожалуйста, некоторые думают, что тарикат и суфии – отдельное течение от ахлю сунны. Тарикат – это основа, фундамент ахлю сунны. То же, о чем ты сказал, это ерунда. Это разговоры отрицающих. Без тариката ислам не может быть полноценным. Религия человека не бывает полноценной, не бывает правильной. Это ее основа. Мы задаем одни и те же вопросы и получаем одни и те же ответы. Мы об этом много говорили, разжевывали. Об этом написано. Тарикат в исламе как душа в плоти. Нет никакой разницы. Если тело без души может существовать, то и ислам без тариката может. Тарикат и его душа. То, что говорят отрицающие, это абсурд. Можно сказать, что суфии – это вот тоже ахлю сунна с тем же вероубеждением, только более усердствующие в зикру, которые именно вот вероубеждение же у суфиев то же самое. Конечно, можно. Суфии – это те, кто больше всех усердствует в поклонении. Ложным является утверждение человека, который говорит, что люди тариката якобы не являются представителями ахлю сунны. В действительности, истинные люди тариката являются истинными людьми ахлю сунны. Те группы людей, которые совершают действия, не соответствующие тарикату, да еще называют это все тарикатом, являются людьми,
пачкающими ислам. Да сохранит Аллах от попадания в такую группу. Вот я скажите, пожалуйста, вот шазалийский тарикат в таком виде, каком мы его делаем, кем он был собран и составлен, ну и также накшбандийский? Это идет от самого пророка, саллаллаху алейхи вассалам. У нас же есть сильсиля шазалийская и накшбандийская. Кто хочет, может их прочесть. У нас есть сильсиля, которые идут беспрерывно. Кто я, чтобы сидеть перед людьми, если бы не сильсиля? Я такой же, как и вы. И какая разница между мной и вами? Я и людям много об этом говорю. Шейхи, входящие в цепочку сильсиля, отвечают за это. Есть сильсиля, которая идет оттуда, от самого пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Другие, шазалийские, наверное, одним истихфар салатом не ограничиваются. Однажды я беседовал со своим устазом. Он сказал: «Сынок, у них тоже есть и муракаба. У них тоже есть то, что они делают. То, что мы делаем из него, в основном для бараката, это истихфар салат». Машаихов накшбандийского тариката называют строгими, жесткими, не мягкими по отношению к недостаткам. Шазалийских же называют очень мягкими, такими, которые не обращают внимания на наши недостатки. Поэтому нам для бараката вместе с накшбандийским дали и шазалийский. Оба же они идут от самого пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Существует ведь сильсиля, идущая от пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Это же видно. Шазали, он был великим человеком. Мы об этом много говорили. Когда его описывают, говорят, что он является кусочком печени пророка, саллаллаху алейхи вассалам, и светом очей дочери пророка, саллаллаху алейхи вассалам, Фатимы, да будет доволен ее Аллах. Этот человек и его маъзун Абуль-Аббас аль-Мурси сказали: если мы хотя бы на одно мгновение впали бы в забвение, перестав видеть перед собой образ пророка, саллаллаху алейхи вассалам, мы бы посчитали себя не из этой уммы. Разве это маленькие слова? Основа, откуда появились накшбандийские и шазалийские тарикаты, ангел Джабраиль научил этому пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, обучил Абу Бакра накшбандийскому, Али Асхаба шазалийскому. Далее учение идет от них обоих. Итог. Если хорошенько посмотреть, любую науку можно найти. Тот, кто хочет знать, пусть читает книги. Вот я скажите, пожалуйста, как человеку определить, вот какое-то состояние у него пришло, это от Аллаха ему пришло или от шайтана вот это состояние? Ему самому это трудно определить. Говорят, что если произойдет такое, следует рассказать устазу. Самому это трудно понять. Это место, где мурид должен беречь самого себя. Просто человек не может это узнать. Это место, где чаще всего человек подскальзывается. Это же видно. У одного устаза был мурид, который закончил муракаба. Затем он пропал. Устаз спрашивает муридов: что случилось с этим человеком? Куда он делся? Он не умер? Нет, ответили они. Он спокойно живет. Уже много лет, как он прекратил посещать устаза. Также они сказали, что он постоянно отправляется на намаз и рузман в Мекку. Теперь устаз сказал: попросите его, чтобы он и меня взял с собой. Когда тому мюриду передали просьбу устаза, тот ответил, что возьмет, почему же нет? И они вместе отправились в Мекку. Под утро собрались в обратный путь. Мюрид сказал, что нужно отправляться обратно. Устаз же ответил, что не пойдет. Разве можно из такого хорошего места возвращаться обратно? Останемся здесь до утра. Тот начал настаивать на том, что нужно идти. «Нет, не пойдем», — ответил устаз и задержал его. Наступило утро, и они обнаружили себя на свалке. У шайтана ведь есть сила. Шайтан делает такие вещи. Шайтаны, они бывают в грязных местах. Вот они и нашли себя на свалке. Это шайтаны приводили его на свалку, говоря, что ведут в Мекку, Медину. Устаз же так поступил, зная обо всем. Он не отпустил его домой, сказав, что нужно остаться до утра. А когда утром посмотрели, оказалось, что находится на свалке. Таким образом они обманывают людей. Выявление кашфу от шайтана – это очень плохо.
Люди очень любят такие кашфу, но это очень опасная вещь. То, что называется ахвал, состояние, большинству людей представляется каким-то очень большим делом. Для истинных же людей тариката это все является вещью незначительной и даже порицаемой. Человеку нельзя верить этим состояниям, если они в нем проявляются. Мюрид сам не может различить хал, состояние, которое проявляется, оно от шайтана или от Аллаха. Некоторые могут и знать. Удия, скажите, пожалуйста, порой можно услышать упреки, почему вы посещаете могилы устаза, взываете к устазу, если даже не знаете, этот человек в раю, он или нет. Это устаз, да? Ну да, вот тому, к кому обращаемся, вы же, говорит, не знаете, в каком он состоянии находится, где он в раю или не в раю он. Почему вы у него просите, почему к нему взываете? Бывают вещи, о которых известно, даже если их не видеть. Кто может сказать, что устазы не находятся в раю? Кто это может сказать? Например, что устаз Сайфулла Кади не находится в раю, могут сказать только мунафики и заблудшие люди. Такая мысль не возникнет, и нельзя, чтобы она возникла. А насчет дозволенности зиярата к нему, хоть немного размышляющий человек должен понимать, что отрицать этого нельзя. Я Рабби Аллах. Это святой человек, авлия. Об авлия Аллаха в Коране и в хадисах говорится очень много. Кто такие авлия? Это очень большие люди для Аллаха. Также рассказывается, что принимаются дуа, которые просятся посредством них. Почему же нельзя так просить? Существуют определенные условия, чтобы принимались наши молитвы. Полноценных условий у нас нет. Мы люди слабые. Из-за отсутствия условий, если наши мольбы не принимаются, есть возможность принять дуа, прося посредством них. Очень даже можно просить: «Я Рабби Аллах, ради уважения к Сайфулла Кади исполни мою нужду». Так и говорят. У жителей Мекки и Медины до ислама был обычай бросать жребий перед идолами. Что-то похожее на нашу истихару. Это жребий. Но они это делали перед идолами. И тут может возникнуть вопрос, не похожа ли и наша истихара на этот жребий? Это и есть жребий. Но мы взываем к Аллаху, а они взывают к идолам. Они же поклонялись идолам. Вот такая между ними разница. Почему нельзя просить Аллаха ради него? Или можно сказать: «Я Сайфулла Кади, ты попроси Аллаха». Например, чтобы попросить у Хакима, сколько мы ищем посредников? Ищем его знакомых, чтобы отправить к нему. И сколько целей таким образом достигаем. Не каждый желающий может пойти к Хакиму и достичь своей цели. К нему отправляют его знакомых. Это одно и то же. Если бы Аллах сам не научил, люди бы не смогли это сделать. Это то же самое. Если вы сами идете туда, вы тоже поступаете так. Скажи: «Ва Сайфулла Кади, попроси у Аллаха». Его нужно просить, чтобы он просил. И также нужно просить Аллаха: «Я Рабби Аллах, ради этого человека прими». Вот таким образом просят. На чьи же могилы они хотят, чтобы мюриды ходили, если не устазов? На могилу Дарвина, что ли? Тогда получается, они не посещают зиярат пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, сомневаясь, попал ли он в рай или нет. Как просят на зиярате? К примеру: «О Сайфулла Кади, ты проси у Всевышнего, чтобы он простил мои грехи. О Аллах, ты смой мои грехи ради уважения к Сайфулла Кади». Кудеев, скажите, пожалуйста, в таком случае ошибается ли тот человек, который просто напрямую обращается к Аллаху без посредников? Можно так или нет? Вот он, боится или сомневается он. И некоторые говорят, что именно суфии, они настаивают, что именно надо через кого-то просить, что у Аллаха просто просить нельзя. Как будто мы именно говорим так. Это мы не говорим, что нельзя. Можно, но не получается. Не получается. Мы же говорим, например, я или ты, чтобы попасть к Путину или к другому, кто у нас там президент, как мы можем пойти к нему? Ты пиши к нему, ты проси, отправь весть.
Выполнит ли он? Как ты попадешь к нему? Можем мы к нему попасть? Не можем ведь. Такие примеры, они очевидны. Что же нужно делать? Нужно искать посредников. Много чего нужно делать. И это только лишь для того, чтобы попасть к таким же людям, как и мы. А чтобы Аллах принял, это очень правильно. Просто так нельзя к нему попасть. Существуют способы принятия Всевышним. Для этого нужен человек, достигший высоких ступеней. И поэтому требуются устазы. У Аллаха есть особые люди, не прошедшие через ступени тариката. Их называют маджзубами, которых Аллах сам довел до высоких ступеней, без опеки устаза. Таким людям не нужен никто. Им не нужен. Остальным нужен посредник. Как же он будет ненужным? Мы же сами не в состоянии достичь всего этого. Ведь нам нужна помощь в том, чего мы не умеем. Вот такое дело. Ошибается ли тот человек, который просто напрямую обращается к Аллаху без посредников? Можно так или нет? Можно. Почему нельзя? Но вот как бывает. У нас ведь нет всех полноценных условий. А для принятия дуа требуются условия. 10 с лишним, их тут не перечислишь. В силу отсутствия этих условий у нас дуа не принимается. Почему нельзя? Очень даже можно просить Аллаха без посредников. Очень даже можно. Но нельзя говорить, что нельзя просить посредством устазов. Просить посредством них является самым полноценным способом. Это лучше, чем просить самому. Можно? Почему же нельзя просить Аллаха без посредников, если соблюдены все условия дуа, соблюдены адабы, и если сердце просящего является живым? Ты ответь задавшему этот вопрос, если условия не соблюдены, и он просит с беспечным и твердым, как камень, сердцем, похожим на вспаханное поле, не получившее даже капли дождя, пусть просит и ждет ответа. Повторю то, что и раньше рассказывал, и написал об этом. Однажды, когда устаз шел со своими мюридами по морю, он сказал им: «Если вдруг кто-нибудь из вас начнет тонуть, пусть позовет меня на помощь». Тогда один слабый мюрид подумал, почему он велел звать на помощь себя, а не сказал: «Зовите на помощь Аллаха». Что он, больше Аллаха? Подумав, сразу начал уходить под воду и закричал. Устаз его спас и сказал: «Сын мой, я просил вас звать меня на помощь не из-за того, что я главнее Всевышнего Аллаха, а потому что пока твой зов и твое дуа дойдут до Аллаха, ты будешь уже на дне моря, а мое дуа до него доходит быстрее, и тебя можно спасти». Люди, которые не следуют доводам, приведенным из Корана и хадисам, разъясненным до мелочей, люди, которым не нравятся логические доводы на примерах, люди с грубыми сердцами, пусть что хотят делают. Вот вы сейчас тоже приводили пример с президентом о том, что нужен человек, чтобы до президента дойти. Ну вот есть, конечно, Аллах, который упрекает, порой говорит, что, вызывая к Аллаху, мы просим через посредников, вот приводя в пример президентов, заместителей, чтобы попасть к этому президенту. Но, во-первых, мы, говорит, как бы уподобляем Всевышнему человеку какому-то, что Аллах как бы чист от этого, и его рахму больше, и поэтому зачем там ему какие-то посредники, либо заместители, чтобы принимать дуа. Так можно было бы сказать, если бы мы заставляли просить идолов, если бы мы обращались к посредникам, чтобы взывать к идолам. Но ведь мы обращаемся к нему, чтобы воззвать к Аллаху. Конечно же, можно просить через посредников. Вали Аллаха — это особые люди по отношению к творению, по отношению к нам. Особые люди. Ведь правитель даст близким. В этом вы нисколько не сомневайтесь. Тут даже сомнений быть не может. Было бы нельзя, если бы просили посредников обращаться к идолам. Мы же обращаемся, чтобы просили Аллаха. Обращаемся к человеку лучше, чем я, познавшему Аллаха, к вали Аллаха, чтобы он просил у Аллаха, чтобы оказал помощь. Это же есть и в хадисе. Почему тот незрячий человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям? Почему сам не стал просить у Аллаха? Разве он не знал, как просить у Аллаха? Но он обратился к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, со своей проблемой. Пророк же, алейхиссалату вассалам, научил, наставил. Так все устроено. Должен быть проводник. Человек, идущий без наставника,
проводника, заблудится в пути. Вот я читаю книги о поклонении, о состояниях, об адабе людей, слушая проповеди алимов, о том, каким должен быть мурид, порой становится страшно за себя от понимания того, что не можешь соблюдать все адабы должным образом. Как же нам быть? Говорится, «Ман арифа нафсаху арифа раббаху». Это значит, человек, познавший себя, познал Аллаха. Это самое важное, что должно быть. То есть осознание своей слабости, своего невежества. Я знаю, что люди меня сильно возвеличивают. Конечно, они будут так делать, ведь я их устаз. Но я же знаю, кто я такой и что у меня есть. Тот, кто возгордился, это Иблис. Иблис возгордился, и гордец является его последователем. Таким образом, человек, ставящий себя ниже, больше любим Аллахом. К этому же приводит только тарикат. Хотя бывают люди, которым не поможешь, если даже они вступят в тарикат. Но в общем, если взять, невозможно достичь высоких степеней без вступления в тарикат. Этого могут достичь лишь особые люди, маджзубы. Это особые, редкие люди, находящиеся под опекой Аллаха. Их же опека не дозволяется. Например, им нельзя наставлять людей. Им это не разрешается. Примеров тому много приводили. Он не прошел путь степеней, и его перевезли на самолете прямо в Мекку. Как же он пойдет с наземниками? Он ведь не сталкивался с этим, не знает этого. Вот такой пример. Истинным мюридом является именно тот, кто искренне понял, что он не в состоянии полноценно совершать ибадат и не может соблюдать адаб, как полагается. Самая большая беда, если человек опирается на свой ибадат и из-за этого считает себя хорошим, особенным человеком. Человек, совершающий в течение одного дня 100 грехов, но после каждого из них делающий таубу, лучше того, кто считает себя хорошим. Вот я скажите, пожалуйста, можно ли совершать рабита в комнате, где спят люди, либо в спальной комнате? Если нет выбора, почему нельзя? Не оставлять же ее. Такое может быть в пути, например, в Мекке, где-нибудь еще. Можно, но по возможности она делается отдельно. Меня тут часто спрашивают, можно ли прерывать рабита, открывать глаза. Можно, если есть необходимость. Можно ее делать, не открывая глаза, не прерываясь тому, кто не занят. Но где теперь такие незанятые люди? Если нужно, можно встать, можно и глаза открыть, если есть нужда. Спрашивают, можно ли смотреть на часы. Я же говорю, можно. От таких вещей не будет вреда. Хусейн и Хасан, они братья. К Хасану пришел человек с нуждой. Тот ответил, я нахожусь в служении, делаю вирды. Наверное, было предзакатное время. Теперь этот человек отправился к Хусейну и сказал, я обращался к Хасану. Он ответил, что делает вирды. И теперь я обращаюсь к тебе. Хусейн тотчас же вскочил исполнить его нужду, произнеся слова с таким смыслом. «Исполнить нужду брата в 10 раз любимее для меня, чем находиться дома, делая вирды». Они братья. Тот так сказал, этот так ответил. Так тоже случается. Что вы посоветуете плохому муриду? Нужно просить наставления у Аллаха. Больше с ним ничего не поделаешь. Чтобы плохой мюрид стал хорошим, он должен знать, что пастух иногда бьет непослушную скотину. Хорошо, последний вопрос. Кудеев, скажите, пожалуйста, вот на вас, как на устазов, впрочем, естественно, как и на других устазов, порой откровенно клевещут, то есть делают бухтан. Что бы вы сказали этим людям? Я же говорил, кто я, чтобы на меня не клеветали? Почему на меня не могут клеветать? Разве на пророка, алейхиссалату вассалам, мало клеветали? Кто я такой, когда клеветали на пророка, саллаллаху алейхи вассалам, когда клеветали на других пророков, алейхимуссалату вассалам?
Это неудивительно, и я их не виню. Удивительно противостояние пророкам, алейхимуссалату вассалам. Когда видят ниспосылание откровения, когда видят все это, удивительно противостояние этому. Отрицание устазов неудивительно. Глаза, они есть у всех, но зрение не одинаковое. Головы тоже есть у всех, но разум не у всех одинаковый. Это подобно тому, человек, обладающий проницательностью, он с первого взгляда узнает устаза, и устаз его узнает. Но с теми, кто не удостоились такого понимания, с теми, кого Аллах не наградил этим качеством, что с ними поделаешь? Они не понимают. Вы тоже знаете эту историю. Как я уже говорил, на одни и те же вопросы бывают одни и те же ответы. Следующая история служит ярким примером. У Абу Язида Бастами был мюрид, бывший вместе с ним 30 лет. Он пробыл с ним 30 лет. У него был красивый халат, большая борода, и для людей он был достойнейшим человеком. Вот таким человеком он был для людей. В один день он сказал: «Мой устаз, 30 лет, как я сподвижничаю с тобой, и ничего из твоей сокровенной науки я не почувствовал». Все эти 30 лет устаз его так и оставлял, не говоря ни слова. Теперь он ответил: «Друг мой, не то что 30 лет, но если даже ты будешь находиться рядом 300 лет, ты ничего от меня не получишь, пока останешься прежним». «Что же я должен сделать?» — спросил мюрид. «Твой нафс стоит преградой между тобой и Аллахом», — был ответ. Так как люди его почитали, этого для него было достаточным. «Что же я должен делать?» — спросил ученик. Учитель ответил: «Перекинь через плечо хурджины с орехами, ходи по улицам и говори: вот орех для того, кто ударит меня по лицу. 1 неделю заставляй детвору бить себя по лицу за орех». Затем пойди на рынок и проси, чтобы люди там проделывали с тобой это. Так как он был известным и почитаемым человеком, говори: вот орех тому, кто ударит меня по лицу. «Субханаллах!» — воскликнул тот. «Разве можно такому, как я, говорить подобное? Посмотрите на его гордость. Субханаллах!» — сказал он. «Разве можно такому, как я, говорить подобное?» Кто же сможет растопить его сердце? Бывают и такие люди. От нас это не зависит. Что с ними поделаешь? Хуже всего, когда видим себя великими. Нафс. Те, кто совершают гайбат и злословят на машаихов, являются людьми, питающимися мясом машаихов. Если они умрут без покаяния таубу, в ахирате они окажутся среди самых несчастных. И по степени их злословия, дорожа, уровень машаихов будет повышаться. Дева, вам спасибо за то, что вы откликнулись на нашу просьбу. Столько времени нам уделили. Мы ваше время тоже потратили. Вы нас простите. Ничего. Вот сегодня мы посидели. Не знаю, сколько еще я здесь останусь. Я уже постарел. Не знаю, каков будет завтрашний день. Неплохо то, что вы пришли. Очень даже хорошо, что пришли. В Чирке и на хатму читают салават даже те, кому камешки не раздали. А в Махачкале нет. Можно ли его читать тем, у кого нет камешков? Салават можно читать. «Ла хавля ва ла куввата илля биллях» нельзя, кроме тех, кому раздали камешки. Это особая вещь. Ее нельзя ни уменьшать, ни увеличивать ни на одно слово. Это нарушает хатму. А салават можно читать. Еще вопрос можно? Нет. Еще вопрос можно? Можно, почему нельзя? Скажите, пожалуйста, вот эти тахия, они бывают разные. Бывает посередине полоска, бывает внизу полоска, бывает, ну, сейчас вообще разных цветов они тоже бывают.
какие лучше всего, какую такья носить, какой кабул делать устазы, какие они больше нравятся? Безразлично. Если есть голова на плечах, о шапке мы не будем говорить. Какая бы она ни была, главное должна быть голова. Как он говорил, они появились разные. Я же думаю, что это делается, чтобы испортить эту нашу моду. Они есть разных цветов, разнообразные. Но и пусть будут. Шапка есть шапка, головной убор. Если есть голова, какая разница, какая шапка? Наши устазы не были из тех, кто не носил головной убор. Они всегда ходили в головном уборе. Мужчине не подобает ходить с непокрытой головой. Но это не является харамом. Что тут скрывать? Это адаб. Носить головной убор перед теми, кто старше нас, это адаб. Надевать чалму — это ведь сунна? Да, конечно. Наша вот эта вещь заменяет чалму. Те люди еще называют их зигзагами. И как только, оказывается, они их не называют. Вот эта Сувайба, дочь Насрулы, да смоет Аллах ее грехи, она и теперь жива. Она первая начала их делать. Раньше была зеленая ткань. Это было еще до распада государства. Тогда была такая зеленая ткань, теперь такой уже нет. Она ее дешево покупала, научилась шить их и приносила ко мне. Я же их раздавал. Так они и пошли. Затем научились шить лучше. Раньше бывали не такие хорошие. Потом их научились шить. Но первой она их шила, она их выпустила. То, что она сделала, стало баракатным. И она хорошая верующая. Но все-таки там они не появились. В первый раз, когда мы поехали в хадж, у меня была зеленая тюбетейка старого образца. По-моему, это была пятница. Когда шли обратно, попали в толпу. Через некоторое время кто-то сзади снял с меня эту тюбетейку. Оглянулся назад, там человек выше меня ростом, вот так вот держит мою шапку и смотрит очень внимательно. Разглядел он ее, положил обратно мне на голову и отвернулся. Было видно, что она ему понравилась. Я подумал, что он изучил ее и что они скоро появятся. Но они не появились, не появились. Я же думаю, что это выходило для них слишком дорого, поскольку для их изготовления нужно было брать хорошую ткань. Они же привыкли обходиться простыми головными уборами. Быть может, поэтому и не появились. Этому человеку она понравилась. Он внимательно осмотрел ее и вернул. Но как бы там ни было, это не самое главное. И не спросят, какую шапку ты носил. Но эти наши зеленые тюбетейки, их одевать желательно. Они хорошие, я их люблю. С тех самых пор, как они появились, я ношу только зеленую тюбетейку. И потихоньку они начали распространяться. Когда обращаешь внимание, тут, у нас в мечети и в других местах, большинство бывает в зеленых тюбетейках. Удеев, скажите, пожалуйста, вот 70 тысяч зикру, которые делают обычно вот после того, как человек умер, мюрид, за мюридом надо ли делать отдельно? И может ли мюрид, должен ли мюрид это при жизни отдельно делать? Или вот те зикры, которые делаются в вирдах, они как бы становятся на это место 70 тысяч зикров? Тут такой момент. Меня устаз научил читать зикр, читать 100 тысяч раз. На самом деле, его нужно читать 70 тысяч. Для точности они добавили 30 тысяч, и получилось 100 тысяч. На самом деле, его количество 70 тысяч. Устаз поручил мне читать его и, поручая, сказал: «Сын мой, это и есть тот самый зикр, который спасает человека от адского огня, если прочитать его 70 тысяч раз». Вот этот зикр, а не тот, который имамы читают в мечетях. Теперь пришел домой. Я ведь такой же человек. Мы ведь все познаем что-то, только столкнувшись с этим на практике. Начал его читать. На самом деле я увидел.
И я признался сам себе, сказав: «Валлахи, я, оказывается, не знал, как читать зикр. На самом деле, мне это выявилось. Я, оказывается, не умел читать зикр, пока устаз не научил меня». Как же они его читают? Вот тут висел рисунок, объясняющий, каким образом его читать. Вот так его и надо читать. Я его потом снял. И какой же эффект бывает, если читать его таким образом? Это зикр истинный. Есть хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Человек, прочитавший 70 тысяч раз «Ля иляха илляллах», войдет в рай. Устазы учат зикру согласно этому хадису. И вот так его читают. Порой в разных местах, даже в мечетях, мы видим, как люди читают зикр. Они портят его. У них такой зикр не получается. Вот так они его не читают. Устазы добавили 30 тысяч. Они для убедительности дают читать зикр таким образом. Если его читать так, как они говорят, тогда он дает результат по-настоящему. Тогда получается настоящий зикр. Как-то я зашел в одну мечеть. Это было, когда умер отец Арслан Али. Он оповестил о том, что умер его отец, и мы пошли туда. Кто еще там был со мной? И там собрался джамаат. Тогда был еще жив тот человек, что назывался их устазом. Он тоже, оказывается, там был. Ну, мне так сказали, я не знал. Собрался джамаат, там лежал и усопший. Они начали за него читать зикр. Вначале было очень красиво. Красиво и по-настоящему. Но потихоньку начали что-то творить. Я подумал, как же они это читают? Хай аман Аллах, была бы тогда возможность это снять. Это было время, когда уже появилась записывающая аппаратура. Но была она не у всех. Это теперь она у каждого в кармане. Хай аман Аллах, подумал я, была бы возможность записать это, чтобы потом включить. Если бы включить и спросить, что это, никто бы не догадался, что это чтение зикра. Там не было даже подобия зикра. Было что-то непонятное. Люди качались, бились друг от друга. Это совсем не тот зикр, прочитав который 70 тысяч раз входят в рай. Если хотим читать так, чтобы войти в рай, нужно читать так, как учат устазы. Это очень важно. Я тоже не знаю, что рассказать. Раньше, когда тут собирались, я многое рассказывал. Когда бывал не так занят, как сейчас. Сюда приходят разные люди. Вот однажды пришел один человек, выглядел солидно. Дошла до него очередь. «Какой у тебя вирд?» — спросил я. «У меня никакого нет», — ответил он. Я его оставил. В таких случаях я обычно ничего не говорю. Что же делать? Когда все завершилось, я спросил, есть ли у вас вопросы? И тут он заговорил. «Вот расскажи, что таится у меня в сердце». Теперь я его понял. Я похлопал его по плечу и сказал, «То, что таится у тебя в сердце, очень хорошо известно Аллаху. Теперь иди, поешь, перейди в ту сторону». И отправил. Вот с чем он ко мне пришел. Разве человек может быть настолько глупым? Бывает такой тип людей. У нас был человек, которого звали Абдул-Кахир, да смоет Аллах его грехи. Он был слабым, невысокого роста, маленьким человеком. У него был, как мы его называем, гушгат. Это бешмет или черкеска, одежда, которую носили еще наши предки. И вот у него был такой гушгат. Он умер, а гушгат остался. Причем в очень хорошем состоянии. Ношенный, но выглядел как новенький. Потом его жена, да смоет Аллах ее грехи, принесла его ко мне, чтобы отдать кому-нибудь из нуждающихся. Кому же мне теперь его отдать? Если взрослым, то они не смогут его надеть. Разве что низкорослые люди, дети, мутаалимы. По размеру он никому не подходил. И среди маленьких или мутаалимов тоже кто его оденет? И так он 4 или 5 лет висел на гвозде. А я не знал, кому дать, не выкидывать же. Через некоторое время там, на той стороне, есть село Уцум-Атар или Уцмиюрт, кажется. Это в сторону Хасавюрта. Оттуда сюда пришли одни люди. Тогда дебиром у них был сын нашего хаджиява из Ахалчи. Он был нашим мюридом. Это место, где бывает много людей, следующих за кунта-хаджи. Их там большинство. Среди пришедших оказался один старый человек. Когда все завершилось, люди уже собрались уходить. А он все ерзает и ерзает.
Звали его Ахмад. Я видел этого человека раньше. Как-то наш Черкейский сделал аварию, в которой умер один их человек. Как же называлось село этих людей? По-моему, Тиндиб, и располагалось оно в ущелье. Мы попали туда с телом этого парня, чтобы выразить соболезнования и для примирения. Там я его и видел много лет назад. С тех пор он постарел и как будто уменьшился. Теперь этот Ахмад начал кружиться и ерзать. Я ему сказал: «Ахмад, я вижу, что ты чего-то хочешь. Что тебе нужно, Ахмад?» — спросил я его. Опять он начал кружиться и не решался что-то сказать. Я обратился к нему: «Ахмад, ты случайно не в тарикат хочешь вступить?» Он очень обрадовался, оживился. «Валлах, да», — ответил. «Ну тогда дам его тебе», — сказал я. Теперь он, бедный, опечалился и заговорил: «Валлах, у меня есть около 100 мюридов», и замолчал. Теперь он, бедный, их боится. Он ведь у них якобы устаз тариката Кунта-Хаджи. У него вырвались эти слова. Я же понял, что он боится. Я обратился к нему: «Ахмад, ты им так скажи. Я теперь стал старым. Вы же найдите себе нового устаза. Но не говори, что вступил сюда, а то оставил». Как он сильно обрадовался. Теперь я вспомнил о том Гуджгате, снял его с гвоздя, отдал ему и сказал: «Надень, Ахмад». Он подошел ему как раз, будто был сшит для него. Надел его Ахмад и ушел. Когда он вернулся в свое село, оказывается, они узнали обо всем. Разве такое скроешь? Они узнали об этом и набросились на него с упреками. Очевидцы рассказывали, что его чуть не съели. Он ужасно испугался. Сказал: «Я не для того туда ходил, я случайно туда попал». С такими разговорами бедняга еле от них отделался. Теперь его нет, уже умер. С чего я об этом говорил? Для чего-то это рассказывал. Бывают разные случаи, и люди бывают разные. Они не бывают одинаковыми. Этот Абдул-Джалил, он немного младше меня, по-моему, на 5-6 лет моложе. Я его так особо и не знал, только с чужих слов, и отношений как таковых не было. Он работал в Буйнакске врачом. Это было во время устаза из Инхо. Он и его жена где-то, оказывается, работали на государственной работе. Работа была очень хорошая. Он же был доктором. У них был хороший дом, у обоих приличная зарплата, и жили они в достатке. Конечно, будут жить в достатке, если оба работают, и если есть свой дом для жилья. В то время это была хорошая жизнь, ведь большого достатка и не бывало. И он читал дарсы у Мухаммада, не помню с какого села. Он, да смоются его грехи, был ученым. Абдул-Джалил у него читал ильму. Однажды, когда он встретился с устазом из Инхо, тот сказал ему: «Ты оставь этот город и езжай к себе домой в Каранай». Так устаз ему повелел. Что же он может сказать? Он начал готовиться и, естественно, рассказал учителю по ильму, что ему устаз велел, и он должен уехать. Этим учителем был Мухаммад из Кудали, обладавший большими знаниями. Он и другие тогда сказали: «Быть этого не может. Устаз не мог повелеть тебе уехать. Как это можно уехать? Быть такого не может. Спроси его заново. Это просто невозможно». Вот такие вещи ему говорили. Он же и слушать не стал. Ответил: «Ничего не знаю. Мне устаз сказал ехать в село. И больше я ничего не знаю». Не колеблясь, продал дом, оставил работу, взял жену и отправился в село. Вот таким должен быть мюрид. Вот он мюрид. Вот мы теперь видим результат этого. Мюриды не все бывают одинаковые. Вот такие вещи устазы делают. Они иногда испытывают. Они непременно иногда подвергают испытаниям.
Тогда, еще в начале, для того, чтобы поехать в хадж, нужно было сначала отправиться в Москву, открывать визы. Ехать на умра было очень трудно, не так легко, как сейчас, так как мы многого не знали, да и опыта не было. Тогда поездка в Москву для открытия виз казалась очень хлопотным делом. И теперь мы собрались, чтобы отправиться на умра. С нами был и Кура Мухаммад, да смилуется над ним Аллах. Не помню, кто еще был, целая группа. Как бы там ни было, открыли визы. С большими трудностями, потратив много времени, но сделали. И люди тоже помогли, не то бы, наверное, не получилось. Теперь машину заполнили всем необходимым. Это было вот тут, перед нашим домом. И сами садились, собираясь тронуться в путь. Тут пришла весть от устаза Сааду Хаджи Мухаммада, чтобы остались дома. Ну, кому этого хочется? В это же мгновение я подумал, появилась такая мысль: «Валлах, это испытание». Теперь же, тем, кто были вместе с нами, как же это могло им понравиться? Визы были открыты с большим трудом. И это в тот момент, когда все упаковали, сложили в автобус и собрались садиться, пришла весть о том, чтобы мы оставались дома. И я сказал, естественно: «Давайте, слезайте и разгружайтесь». И это было сделано, чтобы испытать меня. Такие и подобные моменты бывают. И когда бы это ни случилось, и что бы они ни поручили или ни сказали, нужно постараться сделать это с охотой, без осадка в сердце. Но таких людей бывает немного. Таким бывает чистый мюрид. Сюда приходит очень много разных людей. Они сталкиваются с трудностями, которые связаны со взятыми на себя обязательствами. Как бы ни было, они приходят. Но мне, когда хватает время, приходится говорить им об истине. От того, что я сижу перед ними, ну кто я такой на самом деле? Я вам искренне говорю от чистого сердца. Я не вижу себя даже человеком. Я знал еще одного человека, которому так же казалось, как и мне. Еще в то время, когда мы сами были мюридами. Омар Асхаб его звали, из Дылыма. Он был трактористом, работал в колхозе на тракторе «Беларусь». Тогда у нас с ним состоялась беседа, во время которой он сказал мне, с удивлением сказал: «Еду я на тракторе, ведь шофера уступают друг другу дорогу при встрече. Когда кто-то отъезжает, уступив мне дорогу, я, говорит, думаю, что они уступают, считая меня человеком. Я подумал, что нашел человека, который превзошел меня в этом мнении, и до сих пор я его не забываю. И чем мне гордиться? На что уповать? Есть лишь одно, на что мы уповаем – это сильсиля. В ней нет ничего ложного и никого ложного. Если проводить ток даже до края света, ток пройдет, но необходимы столбы, провода. Если столб свалится и провод оборвется, ток дальше не пойдет. Если в середине что-то произойдет, дальше все испортится. Есть такая цепочка от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, до Халидуль-Багдади. И после него до тех пор, где она разделяется. А далее к истинной сильсиле некоторые люди присоединили и дописанные ими недействительные сильсиля. У нас ведь не так. У нас, без сомнения, чистая сильсиля. Это и есть наша опора. Я слышал, как устаз говорил, что в судный день каждого человека спросят: кто тебе это дал, вирд? И когда его об этом спросят, тот человек растеряется. Он начнет дрожать, ведь день суда – это не мелочь. Теперь он увидит меня, к примеру. Меня и подобных мне, какая разница? Как только увидит, он сразу укажет на меня и скажет: вот он дал. Мои мюриды укажут, то есть те, кого я учил. Он спасся. Теперь начнут спрашивать меня: у кого ты его принял и кто тебе его дал? Я тоже покажу на своего устаза, ведь он есть. Скажу, что он дал. И его спросят. И он покажет на своего устаза.
Того тоже спросят, и он тоже покажет. Спросят, покажут, спросят, покажут. И так дойдет до пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вот наша сильсиля. И тогда скажут, перейдите все сюда, все правы. Поэтому сильсиля — это наша опора. Кудел. Некоторые люди приходят и говорят, что им оставили по 100 шазилийского вирда, а некоторые говорят, что они должны делать по 500 зикру. Как правильно им поступать? Шазалийский тарикат уменьшают, когда дают нахшубандийский. Ведь часто его делают по многу. Например, когда человек делает шазалийский по 700, мы переводим его на нахшубандийский. Теперь ему говорят, чтобы ты делал по 100. Если же он будет читать зикр по 500 раз, будет лучше, говорим. Истихфар и салат достаточно читать и по 100 раз, больше не нужно. Зикр тоже достаточно делать по 100 раз, но желательно по 500. Из-за того, что не понимают, кто-то думает нужно, кто-то думает, что не нужно. Вы поймите это. Истихфар, салат и зикр по 100 раз хватает. Но зикр желательно читать 500 раз. Больше не нужно делать. Когда читается сердечный зикр, можно ли «Иляхи анта максуди варилвака матулюби» проговаривать языком? Можно. Можно говорить сердцем, можно и языком. Некоторые думают, что это незначительная вещь. Но это очень значительная вещь. Это значит, к примеру, ты сейчас читаешь зикр. Читаешь зикр «Иляхи анта максуди варилвака матлюби». «Иляхи, мой Аллах, анта максуди, мой максуд». То есть моя цель — это познание тебя. «Варилвака матлюби», и я, читая вирды, стремлюсь к твоему довольству. Лишь к твоему довольству и больше ни к чему. Не к краю стремлюсь и не к спасению от ада, и ни к чему-либо иному, а лишь к познанию тебя и твоему довольству. Вот смысл этого дуа. Это очень большие слова, но это нужно говорить от чистого сердца. Вот что это значит. И в другое время, когда мы находимся в забвении, бывает, что наше сердце из-за чего-либо отвлекается от поминания Всевышнего. Когда в сердце увеличиваются муть, сомнения, страсти, желательно произносить эти слова. Это как покаяние. Оно означает: «О мой Господь Аллах, эти мысли, желания, что возникли в сердце, я ими недоволен. Моя цель — лишь познание Тебя и Твое довольство». И это можно говорить когда угодно. Нахшибанди вирд по 500 же дает. По 500. До 1000 можно увеличивать его? Нежелательно. Нежелательно. Они не говорят увеличивать. Не знаю, но мне этого не говорили. Мне не говорили. Его дают по 500. И я не видел, чтобы говорили увеличивать больше. И мне устаз об этом не говорил. Бывают, что делают побольше. Зря оно не пропадет. Но им не говорят делать больше 500. Тем, кого перевели на нахшубандийский, лучше не пытаться увеличивать его более 500, а извлекать пользу от рабиты. Это лучше для них. Потому что рабита — это значит, допустим, мы засеем поле. Когда 4-5 лет тому назад мы поехали в Среднюю Азию на зиярат, там люди рассказали, что первый посев хлопка у них не взошел из-за засухи. Река высохла и воды не стало. Пришлось сеять заново. Почему это? Потому что когда в земле нет влаги, посев портится. Разницы нет, у нас то же самое. Когда засуха, не бывает урожая. Что теперь с этим делать? Нужно или поливать, или ждать дождя. Должна быть влага. Также и сердечный зикр. Ему не учат тех, в чьих сердцах засуха. У сердца должна быть хоть какая-то подготовка. Для этого им лучше оставить это по 500 раз и стараться получать пользу от рабиты. Мы говорим делать рабиту 15 минут. К примеру, пусть час сидит на рабите, пусть получает от нее пользу. От нее нет никакого вреда, только польза. Делать больше 500, мне устаз об этом не говорил. Рабиту отрицают те, кто не знает. Это потому, что они неправильно понимают? Они ее неправильно понимают. Когда говоришь рабита, их охватывает болезнь, потому что не понимают.
Это связывание своего сердца с сердцем устаза. То же самое. Ведь мы видим своими глазами. Там находится ГЭС. Чтобы от нее распространился ток, она ведь сама не пойдет. Нужно ставить столбы, протягивать провода. Они думают, что это что-то другое. Рабита — это то, без чего нельзя связать свое сердце с устазом. Если не связать с ним свое сердце, куда мюрид денется? Устаз — это тот, кто связан с Аллахом. Если мюрид не свяжет с ним свое сердце, ему некуда деваться. Кудьял. Есть хадис пророка, саллиллаху алейхи вассалям, где говорится: пример хорошего человека, пример продавца миска. Ягарин, послушайте. Да, есть. Существует же хадис пророка, саллиллаху алейхи вассалам. Аллах в судный день отправляет человека в ад из-за многочисленных грехов. Затем Всевышний говорит ангелу Джабраилу: останови его. Человека, которого сам Аллах отправлял в ад. Тот останавливает. Аллах велит спросить его, любил ли он в этом мире Алима. Ангел Джабраил спрашивает. Не любил, отвечает тот. Теперь Аллах велит ангелу Джабраилу спросить, не видел ли он Алима. Не видел, отвечает человек. Теперь его спрашивают, не видел ли он хотя бы того, кто видел Алима. Не видел, отвечает. Не видел ли ты хотя бы того, кто видел видевшего Алима? Его видел, отвечает он. И из-за этого отправляется в рай человек, который шел в ад. Такие большие люди возле Всевышнего Аллаха, истинные алимы и шейхи. И баракат от них получают. Без этого никак. В тарикате самая основная вещь — это рабита. Рабиту называют тарикатун мустакиллят, то есть отдельным, самостоятельным тарикатом. Это значит, что если человек ограничивается рабитой, не читая зикр, этот человек познает Аллаха в зависимости от своей готовности, если это настоящий мюрид. Если же он читает зикр без рабиты, даже если он будет читать его всю жизнь миллионы раз, он будет подобен мельничному колесу, вращающемуся вокруг своей оси. Но продвижения вперед у него не будет от чтения зикра без рабиты. Вот такая мощная вещь рабита. Поэтому обучение сердечному зикру откладывается на 3 месяца, чтобы у мюрида была хоть какая-нибудь подготовка, чтобы сердце было готовым хотя бы немного. Поэтому его сразу не обучают зикру, а учат рабите. Если совершать рабиту, помимо той, которую мы обязаны совершать дважды в день, следует ли нам читать перед ней все то, что мы читаем перед обязательной? Имеется в виду, можно ли в таком состоянии делать ее как обязательную? Нет, не нужно. Говорят, что когда читаешь зикр, работает сердце. Один человек сказал, что пытается заставить сердце биться сильнее, но у меня, говорит, не получается. Не нужно стараться этого делать. Нельзя. Это нельзя. Оно само работает. Это когда бьется сердце? Это чувствуется. Чувствуется. Например, он дает сердцу жар. И жар зависит от силы зикра. Бывает невыносимая жара, бывает чуть меньше, в зависимости от зикра. По-разному бывает. Когда говорят, сердце работает и бьется толчками, это ведь не одно и то же. Возможно и такое биение сердца, которое заметно. Когда меня обучили сердечному зикру, я ничего не знал, да и откуда мне было знать. Чтение по 700, оно не включается в этот тарикат. Проводится время на шазалийском для подготовки, для подмоги. Я же читал шазалийский по 100 раз и больше ничего не делал. Это было время, когда я читал ильму. Затем, когда попал в Нечаевку, то увидел, что устаз дает читать по 700 людям.
Я раньше не знал, что так делают, и в книгах об этом не говорится. Оказывается, можно делать и по 700, подумал я, и тоже начал так читать. Но не смог, и перешел на 500, так как читал Ильму. Через некоторое время после этого он дал мне и Сайгитель Тахиру Нахшубандийскую рабиту. Вам и Саиде Ибрагиму? Тахиру и мне. Ибрагим тоже был с нами. Не ему, а Тахиру и мне. Тахир, по-моему, читал по 700. Мы оба приняли это и вернулись. Затем научил и сердечному зикру. Но от того, что он научил сердечному зикру, он его научил и я делал, я находился в таком же состоянии. Вот так, не чувствуя ничего. Вот так бывал. Затем, через некоторое время, наверное, сердце начало чувствовать. Вот так выполнял зикр. После этого у меня появилась болезнь. Не болезнь, а какое-то удивительное ощущение на этой стороне, вот тут. Что-то, чего раньше не было. Не болезнь, это не было неприятным. Начал что-то тут чувствовать. Начало биться внутри. Там что-то было, но оно мне и не мешало. Что же это, думал я? Пришел я туда. Это было время, когда прошло 7 месяцев с тех пор, как меня научили сердечному зикру. 7 месяцев. Сразу, как пришел туда, он поменял мне задание. Научил поминанию зикра мой рух. Это, оказывается, был зикр, который перешел на рух. Оказывается, зикр перешел на рух. Таким образом это узнают. Наверное, бывает, что и не узнают. Скажите, пожалуйста, вот когда мюрид приходит к устазу, устаз обычно спрашивает, поменять вам зикру или нет. Теперь мюрид попадает в ситуацию, когда, кудея как бы предлагает же поменять зикру. Неоднократно на маджлисах говорилось, что человеку хорошо на сердечном зикре оставаться. И когда устаз говорит, тебе поменять зикру или нет, получается, когда человек говорит, я бы здесь остался, там нету обмана самого, сам себя как будто человек обманывает, или неэтичность к устазу проявляет, адапт ей получается, как будто вот Кудея предлагает ему зикру поменять, а он как бы отказывается теперь от того, что Кудея ему предлагает. Это момент его испытания. Определить, чего он желает. Ведь говорят, что Аллах заставляет. Сказать можно что угодно, но делаешь, что Он желает. У меня нет выхода, кроме как поступить так, как собирался, что бы я там ни сказал. Среди мюридов тоже бывают такие, которые хотят остаться на сердечном зикре. Мне тоже нравится, когда они этого хотят. А стремление идти дальше – это от нафса. Тарикат – это борьба с нафсом. Особенно женщины желают сменить муракабу, зикр. Бывает и так, что они не успокаиваются. Возьмите, оставляют их, возьмите. Это когда они обижаются. Их нельзя обижать, а они обижаются. Некоторые. И тогда приходится им давать, сказав наже, ведь они просят. Здесь то же самое. Но это бывает редко, не всегда. Ведь говорится в Коране «Ва аммаса иля фаля танхар». Я же им доходчиво объясняю, что им лучше оставаться на прежнем. Это бывают пожилые. Приходится им говорить «возьмите», хотя знаешь, что они не справятся. Хамзат Устаз рассказывал, не мне, я его не видел. Мне рассказали те, кому он рассказал. К нему пришли муж с женой. Этому мужчине зикр поменяли, а жене нет. Когда же уходила, хлопнула дверью и ушла обиженная. А Хамзат Устаз очень сильно заболел. Болел 3 месяца. 3 месяца лежал. Затем пришел
Они не называют имени того, кто пришел. Говорят, был высокий человек. Они имеют в виду Махмуда Афанди, если даже не называют имени. Он рассказал, пришел высокий человек, встал передо мной, ткнул пальцем в мою грудь. «Эй», — сказал он мне, — «нельзя так огорчать людей». После этого я и выздоровел. Вот так тоже бывает. В том смысле, что чем самому болеть из-за них, лучше им дать, что они просят. Как бы ни было. Самое главное из того, что нужно мюридам, это довольствоваться тем, что им дал устаз. А что касается сердечного зикра, Хусейн иль-Мухаммад Афанди из Уриба 30 лет находился на сердечном зикре. 30 лет он делал лишь сердечный зикр. Разве его сердце было хуже нашего? Когда быстро меняют задания, это не дает эффекта. Для мюридов лучше всего находиться в готовности исполнить то, что повелел устаз. То есть делать то и когда, что и когда он скажет. А стремиться идти вперед – это от шайтана, от нафса. Как мы уже говорили, тарикат – это борьба с нафсом. Желание подниматься вверх, менять зикр – это зов нафса, учение нафса. Как можно бороться с нафсом, следуя за нафсом? Когда спрашивают нас, менять ли, как желательно говорить? Не говорить, менять или нет, а предоставить устазу, сказав, вам лучше знать устаз. Так нужно говорить. Большинство мюридов так и говорят, за редким исключением. Тут такой вопрос, Кудеев. Ведь самое достойное время для накшбандийской рабиты после предзакатного намаза. К примеру, в это достойное время мюрид едет на машине и доберется домой лишь к вечеру. Как ему лучше делать рабиту? Ночью, добравшись до дома, сидя на коленях, или за рулем, учитывая, что это лучшее время? Находясь в машине, что ты можешь делать? К примеру, там может кто-то песню поет. К примеру, водитель. Или он слушает радио. Пусть он вместо этого делает там рабиту. Имеется в виду обязательная рабита. Если даже не обязательное, не запрещено делать рабиту в любое время. Постоянно находись в состоянии рабиты. Во время еды или занимаясь чем угодно в состоянии рабита. Естественно, кроме туалета. Ведь от рабиты нет никакого вреда, есть только польза. То есть можно ли ее делать как обязательную? Ты ее там же сделай. Может быть, человек живым до дома и не доберется, а она уже будет сделана. Потом, если получится, сделай и дома. От того, что сделал и дома тоже, разве будет вред? Когда рабита делает человек, ему лучше на коленях быть, или если человек какой-то дискомфорт ощущает, неудобно, скажем так, сидеть на коленях, может он сидеть спокойно в кресле, сделать это рабиту? Валлах, мой друг, это очень хороший вопрос. Что-то узнаешь только после того, как ты столкнешься с этим. Старые люди говорят молодым: получайте пользу от молодости. Мне тоже так говорили и учили этому. Но не извлекают пользы. Я тоже не извлек. Вы тоже не извлекаете. Об этом узнаешь только после того, как столкнешься с этим. Я удивился. Ведь говорят, делать рабиту сидя. Так ведь? Так я ее и делал. И целый день вот так, сидя на коленях, перебирался туда и обратно. В то время в этом доме. Теперь могу сидеть только вот так. Рабита, которая делается в таком состоянии, никогда не получается, делая вот так сидя. Оказывается, в этом есть большая мудрость. Такая рабита, как сидя, не получается. Нет ничего тягостнее этого. В совершении рабиты в сидячем состоянии есть нечто особенное, что воздействует, нечто особое, из-за чего возникает любовь к ней и облегчается ее выполнение, в отличие от той, во время которой ты сидишь в таком состоянии. Хоть так и есть на самом деле, но ничего не поделаешь, поскольку уже не могу сидеть, кроме как таким образом. Кудеев, говорят, что все зависит от любви к устазу. Слышал, что говорят, для того, чтобы появилась любовь, нужно увеличивать зикр. А другие говорят, что нужно читать о них, стараться знать о них больше. Знать?
То есть знать об устазах, чтобы увеличилась любовь. Устаз должен знать. Нет, что мы должны знать об устазе? А, Как о Хасане Афанди, допустим. Если не можем читать книги и не получается помногу делать зикр, ведь мы слабые люди. Может ли появиться любовь без этого? Может ли Аллах подарить ее просто так? Что такое любовь, всем нам известно. Когда мы что-то любим, что бы это ни было, то много об этом говорим. Наше сердце склоняется к тому, что мы любим. Так ведь? Вот таким ведь образом. Раньше вот так не бывало во время хукумата. Это было очень плохое время, когда не было религии. Но несмотря на запреты, настоящие поборники никогда ее не оставляли. Между мюридами была очень большая любовь. Мы посещали друг друга. Бывало, садились у Абдур-Рахмана, да смилуется над ним Аллах. Нас было 4-5 человек. И всю ночь до утра проводили, рассказывая об устазах, любовь к которым проникла в душу. Все знают, что такое любовь. Оттуда, от устазов, осенью мне принесли вирд шазалийского тариката. Зимой я с Атарой отправился на Терек и провел там зиму. Весной переправился за реку и оставался там. Это было уже после того, как в январе я посетил устаза Абдулхамида Афанди. А вирд принесли, как я говорил, еще осенью. Потом отправились на Терек. И после этого, в январе, я отправился к нему и увидел его. А теперь, когда я находился за рекой, уже наступила весна. Мысли об устазе не покидали меня. Меня мучилась сильная жажда увидеть его. Вначале оно так и бывает. И часто видел во сне, что он гладит мне голову вот таким вот образом. Когда мы любим, мы это чувствуем, сами понимаете. Разве мы говорим до утра о людях, которых не любим? Любовь к устазам – самая необходимая вещь. Кудьяу, почему любовь является самым важным в тарикате? Я Гарин, ведь любовь к устазу – это же любовь к Аллаху. Мы любим человека, который ставит нас на путь познания Аллаха. Любить Аллаха значит любить устаза, который приводит тебя к познанию Аллаха. Любовь к устазу подобна любви к Аллаху, ведь Аллах говорит: «Узкуруллаха зикран касира». Поминайте Аллаха много, ведь мы должны много Его поминать, ведь Он должен быть в наших сердцах. Средством достижения этого и является любовь к Нему, к устазу. Если его полюбить, все, что делается, становится полноценным. Очищается сердце. Ведь продвижение вперед и познание Аллаха бывает после очищения сердца. Основой этого всего является любовь к Нему. То есть любовь помогает следовать за Ним и Его учениям. Да, человек выполняет поручение того, кого любит. Разве ты выполнишь поручение того, кого не любишь? Если даже начнешь перед ним, затем все равно оставишь. Как можно выполнять порученное тем, кого мы не любим? Хасан Устаз говорит в книге: очень легко беспрекословно исполнять повеление того, кого любишь. Вы читайте эту книгу, там есть все. Очень хорошая книга. Вы увидите и убедитесь, она изменит ваше сердце. Ведь есть его книга, написанная на аджаме. Не Хуласатул Адаб, Танбихус Саликин, написанная на аджаме в стихотворном виде. Читайте ее, она изменит ваше сердце. Вот так вот бывает. Чтобы получился хороший огород, мы должны хорошенько над ним поработать. Нужно копать, рыхлить, собирать сорняки, поливать. Если этого не делать, огород утонет в сорняках и погибнет. Если мы оставим сердце, оно обветшает. Пусть Аллах поможет всем.
Просто из-за любви человек может попасть в рай. Во время пророка Мусы был человек, который имитировал его походку, пародировал его, смеша людей. Имитировал походку Мусы, насмехаясь над ним, чтобы люди смеялись. Говорится, что из-за этого подражания тот человек не утонул и спасся. Настолько важно стараться быть похожим на устаза, то есть любить его. Все зависит от любви к ним. Если их не любить, как можно следовать за тем, кого не любишь? Если даже следуешь, разве нет разницы между тем, чему учил любимый человек и нелюбимый? Любовь является самой главной основой. Если нет и'тикада, устаза любить не получится. Должен быть и'тикад. После разрушения страны таких отношений между мюридами уже нет. Раньше у них были очень хорошие, удивительные отношения между собой. Посещали друг друга, поскольку раньше времена были не такие тревожные. А сегодня неизвестно, какой завтра наступит день. Вы сами видите. В этом смысле наступили очень плохие времена. Раньше я знал свою зарплату и, исходя из этого, регулировал хозяйственные дела. А что сегодня? Человек сегодня работает, а завтра у него этой работы может не оказаться. Все вот так вот меняется. Нужно зарабатывать на жизнь. Из-за этого люди утопают в заботах. Раньше в этом смысле было хорошо. Каждый человек знал, сколько он зарабатывает. В соответствии с этим он и проводил свою жизнь. Никакой опасности для него тоже не существовало. Вот так вот бывало раньше. Кудиял, люди спрашивают, они долгие годы были у вас, читали ваши книги, появилась любовь к вам. Теперь им трудно идти туда, в Буйнакск, к Абдул-Джалилю Афанди Куддасы Сирруху. Ведь нужно любить устаза. Послушайте, послушайте. Я ведь вам говорю, кто хочет, идите туда. А кто хочет, пусть остается здесь. Даю ведь право выбора. Те, кто находится в горах, они должны идти туда. У них возникает этот вопрос. Это их вопрос? Да. Им же не запрещено приходить на зиярат. Кудиял, не говорите, пожалуйста, так. Если так говорить... Что же делать, если не говорить? Они приходят. Не бывает, чтобы они не приходили. Приходят. Когда приходят, я тоже им так говорю. Они приходят. Представьте нас самих на их месте. Как их заставить делать то, чего я себе не желаю? Если бы я всю жизнь был у своего устаза, как мне проявить терпение, не видя его? Я бы этого не хотел. Но тарбия, воспитание, должно быть его. Я так им говорю. Приходят сюда и говорят, пришли потому, что скучали. Я отвечаю, очень хорошо, что пришли. Можно дальше тоже, я не запрещаю вам приходить. Но тарбия должна быть его, говорю я. Тарбия должна быть его. Нельзя ли не оповещать людей о том, о чем здесь было сказано? Если оповестить об этом, то все снова, как и раньше, будут идти сюда. Мы им говорили, приходите один раз в год, в месяц Мавлида, когда делается Мавлид. Посмотрите, как бы там ни было, так не пойдет, так нельзя. С тех пор, как начали отправлять к Абдул-Джалилю, люди из Юждага перестали посещать. Я им так и сказал, чтобы и вам было легче, вы должны остаться там. Они перестали идти. С гор тоже перестали. Теперь те люди, которые находятся в Махачкале, здесь то же самое. Новые люди. Кто хочет, пусть идут туда, кто хочет сюда. Новым людям идти в Шуру легче, чем сюда. Так ведь? А те люди, которые долго были у меня, я тоже знаю, что они желают идти сюда. Конечно, пожелают, конечно. Будут хотеть того, что хотел бы я и сам. И я не могу им запретить. Людям, которые приходят на зиярат.
Это не будет проявлением неуважения к Абдул-Джалил Афанди. Мюрид не должен спрашивать своего устаза. А это не будет проявлением неуважения к Абдул-Джалилю Афанди? Мюрид не должен спрашивать своего устаза? И его? Да? Это новые или старые? Старые. Валлах, если сказать откровенно, я не знаю. Но они не останавливаются. Не останавливаются. Не только они, даже новые приходят. Что с ними делать? Их же обратно не отправишь. Я сам Хамзат Устаза не видел, но говорят, что за Хамзат Устазом было очень тщательное наблюдение хукумата, государственных органов. Говорили, что за ним очень сильно следили, так что даже запретили мюридам идти туда. Моя мать, да смоются ее грехи, тоже туда ходила, а я попал в Инхо. Затем я ее взял с собой в Инхо. А к Хамзату Афанди вообще запрещали идти, не пускали. Вот так строго там было. Но к Инхосу Кудияву хукумат особых претензий не предъявлял. Не знаю, какая в этом была мудрость. Вот так вот легко он ездил и в Хасавюрт, и обратно. И проблем не было. И поэтому ее тоже взял в Инхо. У нас в Черкее был человек, Шахмарданиль Мухаммад Хаджияв, да смоются его грехи. Теперь его нет в живых. Он был мюридом Хамзата Афанди. И ему пришлось перейти в Инхо по той же причине. Мы с ним дружили, хотя и не были родственниками. В первом классе он был моим учителем. Мы ходили сюда, ведь он был человеком, видевшим Хамзата Устаза, посещавшим его. Он говорил мне, он часто говорил мне, мы пойдем туда увидеть Хамзата. Я слышал, говорили, что нельзя идти к другому устазу без согласия своего. Я в то время делал шазалийский тарикат и, по-моему, еще не начинал читать ильму. Но об этом бывает ведь слышно. Я думал, говорят, что нельзя идти к другому устазу без согласия своего устаза. Так ведь и говорят. Что он такое говорит, думал я, но сказать ему об этом стеснялся. Вот так шло время. Он временами говорил, что мы поедем. Я же молчал. А думал я вот так. Как же идти? Ведь говорят, не идите. Таким образом, я туда и не пошел. Он перешел в мир иной, и я туда так и не попал. От этого мне вреда не было. Но он был тем человеком, которого я не видел. Человек, который ранее меня не видел и является мюридом Абдул-Джалила Афанди, зачем он должен приходить меня видеть? Я — это он это я. Мюриды, впервые пришедшие к нему, они у него и должны оставаться. Они не должны приходить видеть меня. Они должны видеть своего устаза и оставаться там. Как вы уже говорили, если все придут сюда, что с этим будет? Те, которые были здесь, которых я учил муракабы, которые у меня закончили муракабу, бывают такие люди. Этих людей нельзя отвергать, сказав, не приходите сюда. Конечно, малые. Они же не все идут. Мы должны себя ставить на их место. Разве можно делать другому то, чего я не желаю себе? Я слышал, что Мансур Мухаммад Кудиссиру до тех пор, пока вы его не вызвали, пока он был у Бадруддина Афанди Кудиссиру, вы его даже не видели? Да, не видел. Он же имеет в виду, что я не видел Мансур Мухаммада? Да. Откуда я мог знать? Я его вообще не знал. Я его узнал, когда умер Бадруддин. Когда он перешел в мир иной, да смилуется над ним Аллах. Когда поехали туда на соболезнование, мне его и показали. А раньше не знал. Иджазу шазалийского тариката ему давал Бадруддин Афанди. Вот на той вещи было написано неправильно. Зачем они это делают? Проделав такую огромную работу, раздают их в духовное управление и в другие места. Зачем такую большую работу проводить ради меня? Я был удивлен. В конце поменяли, сделав вот такую вещь, неразбериху. На это я исправил, не знаю, что на остальных. Вот для этого это было сделано, подумал я.
И поэтому нужно сравнивать с собой. Когда человек все время находится со мной, я бы и не смог не идти, увидеть. Человек, бывший под моей опекой, закончивший у меня муракабу или дошедший до муракабы, нельзя этого человека винить. Вы тоже. Поэтому вчера, в четверг, здесь гости пожаловались, что 3 часа их не пускали внутрь. Делать такие жесткие вещи, я не знаю, как это может быть. В конце, по-моему, они сказали, что им предложили идти в мечеть. Ты же слышал, что они говорили. Кудияу, когда они пришли, было всего лишь 12:40. Когда они пришли, Они говорят неправду, Кудияу. валлах, они сказали, что ждали 3 часа. Но что мне с ними делать, когда так говорят? Ну вот, Кудия, вы бы как, например, к устазу пошли бы? Вы бы в мечеть пошли бы, его просто увидели бы и ушли? Или непосредственно пришли бы, сели бы вот так? Вот вы как бы сделали? Посмотри, так не бывает. Не все бывают одинаковыми. В то время, да смоет Аллах его грехи, Иса Хаджи, Мухаммад Хаджияв, Али Абдуррахман, я, Тахир и Хаби Расул были в тарикате. Больше не было. Мухаммад Хаджияв, я и Али Абдуррахман обычно вместе ходили к устазу. Но я слышал, что идти отдельно лучше. И что мне теперь говорить? Я вместе не пойду? Или надо было сказать, вы не идите со мной? Так и шли вместе. Но в сердце бывала такая мысль. Этот Иса Хаджияв вместе с нами попадал очень редко. Мы слышали, что Иса Хаджияв вернулся от устаза, или слышали, что он отправился к устазу. Теперь эти, да смоются их грехи, упрекали его в том, что он пошел без нас. Я же сам себе в сердце говорил, валлах правильно поступил Иса Хаджияв, но не мог же я вслух упрекнуть в чем-то людей старше меня. Я же про себя говорил, правильно поступил Иса Хаджи. Вот так и нужно поступать, так как слышал, что об этом говорят. Однажды мы отправились в Инхо, мы 3, Али Абдуррахман, да смоет Аллах его грехи, Мухаммад Хаджияв и я, втроем. Там нам сказали, что вот только что он отправился в Хасавюрт. И как теперь быть? Теперь они друг друга спрашивают, что делать, а я молчу. Они решили прямо оттуда поехать за ним в Хасавюрт. Скажу откровенно, мне это не понравилось. Я говорю, настолько, пришли сюда, не нашли, надо же вернуться. Так, сразу отправляться вслед за ним, как это может быть, подумал я. Но, конечно, им я ничего не смог сказать, так как был младшим. Решили идти. Пришли туда. Нас встретил отец Лабазани Ахмада, который был зятем устаза. Устаз остановился у него. Пришли туда. Он, рахимахуллах, вышел навстречу во двор. «Молодцы черкейцы», — сказал он. «Валлах, они пойдут пусть даже в желудок змеи». Так сказал он. Мне стало стыдно, а они оба обрадовались. Не знаю, кто из нас был прав. Мне очень стало стыдно, когда он так сказал. Они обрадовались. Вот такие случаи бывают. Надеюсь, последний вопрос. Вы не спешите. Который час? Мы останемся тут до намаза. Мы отсюда поднимемся на намаз. Какие вопросы для вас бывают самые тяжелые? Вопросы, связанные с тарикатом, для меня не представляют трудностей. Не представляют. Это бы тоже не представляло, если бы я мог что-нибудь сделать. Мне бывает трудно, когда я ничем не могу помочь. Привозят больных детей, сами приходят больные и рассказывают мне об этом. Мне становится тягостно на сердце. Что же мне с ними делать? Что мне им сказать? Лечить? Я ведь не доктор. Если бы я мог им что-то сделать, к примеру, вылечить, мне бы не было так тяжело. Когда же я этого не могу, что мне им сказать? Приходится им говорить, я не доктор, друг мой или сестра. Я могу им сделать дуа.
Это бывает для меня тяжелее всего. Они тоже приходят. Конечно, они будут ходить, как бы ни было. Это для меня оказывается трудным. Оно бы не было таким, если бы я знал, что мне с ними делать, какую пользу я могу им принести. Я ведь не врач. Дева, вам спасибо за то, что вы откликнулись на нашу просьбу. Столько времени нам уделили. Мы ваше время тоже потратили. Вот сегодня мы тут сидели. До каких пор я здесь останусь? Я постарел. Мы не знаем, каким будет завтрашний день, что завтра произойдет. Было неплохо. Очень хорошо, что вы пришли сюда. Хорошо, что пришли. Нашему телевидению, если какие-то рекомендации есть, может, что-то мы неправильно делаем, если, может, какой-то совет дадите нам, на что-то обратить внимание, если надо. Что я могу сказать? У меня не бывает возможности часто его смотреть. Смотрю иногда, когда бывает возможность. Не в чем упрекнуть наше телевидение. Оно работает хорошо. Оно приносит людям очень большую пользу. Им довольны. Наше телевидение теперь в Махачкале работает. Ну вот, и тут, и там приносит огромную пользу людям. Это ваш полноценный дават. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, в начале возникновения ислама эта религия держалась на малом количестве людей. К примеру, так оно и есть. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вначале был один, совсем один. Вторым в ислам пришел Абу Бакр. Их стало двое. Затем потихоньку другие принимали. До принятия ислама Умар асхабам их, по-моему, было 5, 6 или 7, 8 человек. После этого их окружение стало чуть шире. Затем пророк, саллаллаху алейхи вассалям, перешел в мир иной. Ушли и 4 халифа. Люди, знавшие их при жизни, это и есть то малое количество. Они берегли ислам, крепко держались истинного пути, не отступали от него ни на шаг. После них умма разделилась на 73 течения. Как они хранили в начале, так и в конце очень мало людей будут беречь ислам, гласит хадис. Туба – это значит счастье им большое. Тем, кто вначале берег ислам чисто, и тому малому числу людей, которые будут беречь его в конце. Туба им, говорится, счастье им, рай и райские блага. То есть тех немногочисленных людей, которые будут беречь религию в конце, уподобили сподвижникам. Это мы. То, что вы делаете, это тоже дават. То, что я делаю, это то же самое. И у нас нет никаких иных целей. Вот меня обязали делать это. Из-за чего бы я взял это на себя? Кто бы взял на себя это и за что? Это обязали делать. Делаю, потому что обязали. И нет никакой иной цели, кроме как выполнения того, что обязали делать. А что у вас? Тоже. Разве вам дают большую зарплату? У вас хорошие условия? То, что вы делаете, это дават. Это тоже дават. Пусть Аллах даст вам здоровье, друзья. Это очень трудное время. Люди испортились. Мы ведь видим, что люди испортились. Если каждый, работая головой, не будет беречь себя, если вдруг человек потеряет бдительность, есть риск сойти в сторону. Пусть Аллах всем даст здоровье, тауфик, помощь. Пусть покажет истину истиной, а ложь покажет ложью. Это то, что нужно больше всего. Сколько разных течений, сколько разных людей. С вашего позволения, нам можно идти? Можно. Можно, если у вас нет вопросов. Если у вас есть еще вопросы, можете спрашивать. В другое время можете собрать что-нибудь и спросить, если есть что.